We're joined by, I'm Tim Foley, the head of media here for the Olympic Games for the Wrestling Federation. Next to me I have 97 kilo Greco-Roman Olympic champion Musa Evloev, and next to him, Tamira Mensah-Stock, who just won the 68 kilograms women's wrestling title. So I want to remind everybody that you do have the RSIX audience light. Please hit your QR codes, and if you can utilize that for instant translations, that would be good. We'll try to keep this a little short because it's a little bit late, but with no further ado, if you have a question, please raise your hand and we'll direct somebody to you. Hi, Tamara. Olivia Reiner with USA Today. You talked a little bit about wanting to be somewhat of a role model, someone who's visible for young girls that are interested in wrestling or wrestling themselves. Who was that for you as you were coming up? Oh, snap. We fancy. Okay, my bad. So I started in 10th grade, and I didn't really have role models growing up, like on the world stage. But somebody that really inspired me was my twin sister, because she had got injured our first year of wrestling. And then she came back after 2 years of not wrestling, and she became the second state champion at our entire school, and I was the first. So just looking at a family member, I was like, this girl is just so strong, so powerful, and just a comeback kid, and she was inspiring to me. And then as I got older and went to the Olympic Training Center, I found Randy Miller, Elena Periscova, and I was like, holy crow, these women are a beast. I wanna be like them. And I found Adeline Gray, and I just tried to surround myself with greatness. So that's how that happened. Да. Вопрос Мусе Евлоеву. Поздравляем вас с золотой медалью. И скажите, присутствовал ли перед поединком у вас мандраж? Насколько вы чувствовали себя уверенно перед началом? И можете ли назвать этот поединок самым сложным в своей карьере? Спасибо. Спасибо за поздравления. Мандраж, конечно, присутствовал. У всех спортсменов есть представительный мандраж, но я был уверен в своих силах. Не раз встречаемся, поэтому моя задача была сегодня выйти, сделать свое дело, чему меня учили мои тренера. Поэтому вышел с холодной головой, как говорится, и сделал свою работу. Сегодня мне посчастливилось выиграть, доказать, что я самый сильный в этом весовой категории. Я благодарен всем моим близким, друзьям, тренерам, врачам, нашей всей команде. Это наша общая медаль. Будем двигаться дальше. Не хочу останавливаться. Это, я надеюсь, не первая, не последняя медаль. Спасибо, Максим, «Приходу известия». Вопрос тоже Мусе Евлоеву. Вы знаете, мы с вами в Японии находимся, и здесь есть такое расхожее выражение, ну не знаю, сколько здесь, по крайней мере, среди русских есть расхожее выражение, что у самурая нет цели, есть только путь. Вот, глядя на вас, вы как бы и путь прошли, очевидно, достойно к олимпийской медали, и цели, соответственно, достигли. Вот скажите, а есть ли какое-то особое ощущение от того, что олимпийское золото удалось завоевать в такой стране, где боевым искусствам и единоборствам уделяется такое особое внимание, как Япония? Спасибо. Спасибо. Я об этом не думал, но я на эти игры готовился с 2016 года. Я хотел сюда приехать, отбороться, подойти в лучшей своей форме. Я, конечно, очень рад, что в такой великой стране сегодня приехал и
мне посчастливилось стать олимпийским чемпионом. Это моя мечта с детства. Сегодня сбылась. Я очень рад, горд. К этому давно шел. Спасибо. Mayor, I'll keep hitting you with the questions if you don't mind. What did you do between last night and tonight? I know you had like plans, or you were kind of thinking about maybe watching The Walking Dead, or I don't know. What did you end up doing? So, I tried to sleep last night, and the people above me were extremely loud, so that didn't really happen. And then in the morning, made weight. I watched a little bit. I watched two episodes of The Walking Dead. My coach Izzy. He made sure I got food in me because I did not feel like eating. I was nervous. I was so nervous. And Maya, she went to my room and she was like, okay, you sleep and I'll watch The Walking Dead. Like I'll catch up, because like when I watch it, she watches it, but she's not really a follower of it. So she just kind of kept me company. And then finally I was able to sleep. So it was a lot of just chilling. I watched everybody, the USA team, this morning, and I watched them wrestle, and that made me even more jittery, because I was like, oh, it's so close, darn it, why? So there's just like a lot of like nerve-wracking moments, and I just tried to stay calm. That was like dang near extremely impossible, so I honestly don't even freaking know how I did it. Like, I just kept telling my coaches, I'm nervous, I'm scared, I'm nervous, I'm freaking out here. Help me. I'm freaking out. And yeah, that's the insight. It wasn't pretty. Yes, I also had a lighthearted question for you, too. You know, it's pretty customary, you know, some countries give you some sort of prize with the medal. And, you know, athletes have used that, you know, for their parents. You know, they buy their parents a car or whatever, a house, or pay off college loans. I'm just curious if you had any plans already for yours? For sure, I've got a plan. I wanted to give my mom $30,000 so she can get a food truck, because like it's her dream. And I told her 5 years ago, all right, mommy, I'll get you your food truck, but you gotta be responsible. She's like, yeah, thank you, baby. So my mom's getting her food truck. She's gonna have her little cooking business. She can cook really, really, really well. Barbecue! I don't eat it because I'm a pescatarian now. Musa, congratulations. You have won every medal that you could, including the Olympic gold. So what will keep you going for the next Olympic cycle? And the second question is, apart from wrestling, what are your interests? What do you do in your free time? I know you cycle a lot. Спасибо за поздравления. Да, конечно, я не хочу останавливаться на достигнутом. Сейчас чуть приеду, отдохну, сделаем ошибки, исправим и дальше в бой. Хочу поехать на чемпионат мира и там отбороться. Я очень люблю, да, гулять много, прогулок делать и на велосипеде кататься. Это вот мое хобби. Я отвлекаюсь от борьбы, от дела. А так всегда люблю тренироваться. Когда даже отдыхаю, для меня отдых, это когда я делаю одну легкую тренировку. Могу поиграть, там, я не знаю, потянуться, с тренером увидеться. Я вот этим живу. Для меня я получаю удовольствие от этого дела. Спасибо. Any final questions for Musa or Tamira? Looks like we have one over there. Муса, еще раз искренние поздравления с победой. Тебя действительно так видеть здесь, в Токио, на высшей ступени пьедестала. С одной стороны,
понятно и привычно, поскольку для тебя другой ступени не существует, и ты давно уже приучился к тому, что радуешь нас и медалями чемпионата мира, и чемпионата Европы, и вот сейчас главного старта этого сложного пятилетия. Но, с другой стороны, Олимпийские игры в карьере каждого спортсмена стоят особняком, особая, отдельная строка, которая часто имеет большую историю, с самого детства обычно бывает. Можешь ли ты сказать, что было такое, что ты действительно сам себе когда-то пообещал, что ты обязательно станешь олимпийским чемпионом, и если надо будет, даже 30-летний путь пройдешь к этому? Было такое у тебя? Спасибо за поздравление. Я ставил перед собой цель стать олимпийским чемпионом, но такого не было, что я, не знаю, Всевышний дает, это судьба каждого человека. Вот мне сегодня посчастливилось стать олимпийским чемпионом, я очень рад к этому. А так, я долго шел этому, мои тренера, мои близкие все верили в меня. Поэтому мне что остается, самое легкое, выйти на ковер, показать, к чему они меня учили. Сегодня, да, я подошел в хорошей форме и доказал, что я самый сильный в этой весовой категории. Я так понимаю, что у тебя есть такое прозвище «Ингушский танк». «Ингушский танк» свою работу выполнил, теперь передает его другому танку, Садулаева. Да? Абдулрашиду Садулаеву из вольной борьбы. Эстафету. Будем болеть за всех ребят. Они должны выступить хорошо. Очень серьезная, сильная команда. Хочу пожелать им удачи, чтобы они не расслаблялись. Будем болеть за них. Стать двукратным олимпийским чемпионом. Я думаю, да, сильнее, чем Садулаев на этих соревнованиях никого не будет. Ну и в заключение я еще хочу спросить. Я знаю, что ты очень четко и жестко следуешь режиму, и мы с тобой очень часто об этом говорили. В 22:30 ты отходишь ко сну, но вот сейчас уже 22:35, а ты все еще не спишь. Это просто потому, что в Японии другое время? 22:30 я не сплю. Я стараюсь к 12 ложиться, 11:30, но это стабильно. Стабильно стараюсь режим держать, не отходить от этого. И даже после победы на Олимпийских играх? Вот сегодня, да, еще допинг-контроль, допинг надо сдать. Пока доедем, умоемся, чуть за это ковчем погуляем, там, я думаю, время пройдет, еще поужинать надо. А как же праздновать? Праздновать, да, сейчас обязательно надо набрать своим родителям, пообщаться с ними. Я давно с ним не общался, с братом разговаривал, вот с родителями не общался, вот хочу поздравить их, позвонить, поговорить. Телефон разрывается, наверное, от звонков, но я они еще, не могут да, пробиться. Я еще, да, в руки не брал свой телефон, но сейчас скорым временем возьму. С победой. Спасибо. Thank you, everybody, for coming out to the press conference tomorrow. We do have another set of finals, and please be sure to get home safe. Thank you.